Вот эти вот места нужно смазывать вот обычным вот таким вот кусочком мыла, который стоит довольно достаточно дешево, он стоит практически копейки. И смотрите, когда оно сухое, но оно очень быстро высыхает, все мы знаем, к нему не прилипает никакая ни пыль, ни грязь. Вот смотрите, я его вот буквально вывалю в пыли, в грязи, и мы посмотрим на него. Вот смотрите, вот. Ничего, абсолютно ничего не прилипает. Вот какая-то вот деревяшка прилипла. А, не, это еще от того, когда мы мыли руки с вами. То есть чистое мыло. Вот этим вот и нужно смазывать. Не смазывать, а обрабатывать. Берем кусочек мыла и просто натираем те места. Вот видите, как оно ломается, крошится. И втираем в те места, где у нас есть выработка, где у нас есть ржавчина и где у нас проявляются какие-то скрипы. После того, когда мы с вами обработали вот таким вот способом дверь нужно несколько раз закрыть и открыть.